Ага, здравствуйте. Ну, в общем, информацию даю. 3000 я проехал после последнего. Вот. И вот периодически появляется дымок. Я вам сейчас скажу интересную вещь, вы смеяться будете. Включаю пятую. Я ее очень редко включу. Как, блядь, не включу, так она, сука, дымить начинает. На пятой? Да, вот такое впечатление. Может, это просто совпадение. Это, 2-3 раза было. А последнее обслуживание что было 3000 километров назад? Значит, клапана регулировали, масло меняли. Так, слегка, наверное, по компьютеру что-то щелкнули, далеко не заходит. Вот. Но предупреждение было, что желательно распредвал менять. Потому что, видно, подработка в распредвалу есть. Вот. Это Михалыч. А сколько пробег сейчас? Значит, сейчас 76. Всего 76. Угу. То есть, Поэтому я же вроде я езжу в год, за 3 года 10 тысяч наезжаю. Вот, поэтому грубо. ну а так масло подливаете? Значит, вот после того, как дымануло, я где-то с пол-литра масла подлил. С пол-литра это на сколько километров? Будем говорить, если 3000 назад меняли, то через 3000. На 3000 пол-литра масла, да, ушло? Да. Но я же говорю, она дымит не всегда. Вот дымит интересно, вот возникает какой-то момент, хрен его знает, не постоянно она дымит. А куда-то выезжать я уже боюсь. Я-то езжу так, вроде с работы на работу. Вот варианты есть, или в Луганск поехать, или может быть в Ростов. А я уже смотрю на эти дела, уже и опасаюсь, думаю, хрен его знает. Сейчас мы выкрутим свечи. Да, я думаю, наверное, нам с компрессией надо начать. Мне что-то так думается. Посмотрим это. Сальники клапанов, тут все равно. О, замечательно. Ни клапана, ничего не Да. меняли. По крайней мере, я ее взял в 2011 году. Вы новый брали? Нет, я не новый, на ней было 45 тысяч. Но я ее брал у своих, поэтому я эту машину знаю, что есть. Да, Сейчас произведем замер. Пневмотестер подключили к первому цилиндру. Нажимайте на тормоз. Постоянно держите. Подаем воздух. Так, и здесь шестерка. 20, здесь 30. Где-то 24% утечек. Первый цилиндр. Так, здесь я не вижу охлаждающей жидкости в радиаторе. И бачок пустой. Третий цилиндр. Утечек у нас всего где-то 8%. Четвертый цилиндр. Утечек у нас где-то 19%. Даже 18%. Последний, второй цилиндр. 20% утечек. Расположены по порядку. Первая свеча зажигания. Немного электроды прикопченные. И резьба начинает быть в масле в начале в самом. Вторая свеча. Здесь аж капает масло с резьбы. Третья резьба свечи тоже вся в масле. И с четвертой тоже капает масло. Значит, вывод делаем. Расход масла здесь из-за сальников клапанов. А в первый цилиндр компрессия занижена из-за того, что начинает немного выпускной клапан. Я ухо глушителю подложил. Начинает немного выпускной клапан подгорать. И сделали мы еще тест эффективности сразу по первому цилиндру. Видно, компрессия у нас 78%. И хвостик зеленый у нас немножко провалился. Значит, форсунки здесь. Это пробег общий какой? 76 тысяч. Форсунки, последние 40 тысяч вы не мыли, да? Вот как нет, у вас машина. Нет, да. И, скорее всего, первый хозяин, владелец тоже, наверное, не мыл. А у него, наверное, необходимости. Да, просто машина новая. Поэтому вот видно немножко на третий и четвертый цилиндр. Надо будет чистку форсунок еще сделать. И также сделали сразу тест по системе зажигания последний. Свечи меняли, провода родные, да? Система зажигания. Я не менял, по крайней мере. Ага. Вы только свечи меняли. Так, видно на первом цилиндре высоковольтная часть в порядке.
на цилиндре третьем видно вот в этом месте, где затухающие должны быть. Вот здесь. Они отсутствуют. На четвертом цилиндре в порядке все, есть затухающая. И второй цилиндр, нет затухающих. Вот она плавно стекает из крана. Значит, здесь катушка зажигания стоит, здесь не модуль. Это катушка зажигания из двух катушек вместе сделана. Значит, на одной из катушек третий и второй цилиндр. И здесь, видимо, межвитковая. Катушку нужно будет менять. Так, пустой бачок расширительный. В радиаторе тоже вот я не вижу охлаждающей жидкости. Не кипятили, не? Доливал, наверное, месяца полтора назад. Ну, сколько доливал? Ну, может, с пол-литра до горловины. Еще этот помассировал трубку, чтобы оно же вроде как надо было. Воздух прошел. Мгм. Прошло пару дней. Владелец, как говорится, собрался с мыслями. Привез нам вчера вечером машину. И перед тем, как ее разбирать, я хочу ее запустить. Какой-то еще посторонний шум идет где-то сверху. Распредвал надо изучать, рычаги газораспределения. Может быть, оборвало успокоитель. И также еще нужно смотреть натяжной болт. Бывают такие случаи, когда он не фиксирует. Автомобиль холодный, прошла ночь, сейчас утро, и я пробую запустить его. С таким грохотом владелец, сказал, примерно неделю ездит. Это опасное такое занятие, если там цепь перескочит. На этих автомобилях на всех гнутся клапана. Ну, сейчас уже у нас осень, середина ноября. Это конденсат, это... Хотя тут надо еще смотреть, у него охлаждающая жидкость уходит. Надо будет пробки посмотреть. Так, успокоитель смотрим. Успокоитель на месте. Не оборванный. Цепь. Цепь растянута. Так, изучаем рычаги. Ага, вот он. Нащупал я его сразу. Да, и это тоже прям конкретно. Они, наверное, забиты, Серега. О, этот вообще Не он. Да. красавчик. Все почти что. Это мусорник. Весь, вон, смотрите. Так, подожди, я сначала... Могу прокрутить. Давайте сперва. Вовнутрь выгрызен. Тоже лужа. Они же должны быть выпуклые. Тут как бы канал не был закупоренный. А ну возьми эту булавочку, Серега. Посмотрим сразу. Как трамплин. Пока не могу. Так. Теперь вот. Не сильно. Так, Оля какой красавчик. Подожди, Одной стороны я вообще подожди. не. Этот ничего. Ну, его даже одного достаточно, чтобы выкинуть. Одного кулачка достаточно, а здесь Вот. практически все. Чуть-чуть. Вот этот вниз поверни.
Так, следующий. Миллиметра 2-3. Так, тут видишь разлет. Надо прихватить как, чтобы Это потоньше, да? отцентрировано было. Свободно, не мешает. А черную дай. А черная тоже, Потолще. Хром. ну тоже садится. Сядет, сядет. Чуть-чуть трет, да. Это ударная. Болт толще, чем шестигранник здесь. Пока итальянские болты стояли, не было такой проблемы. Да. Это ж ребята любители нанотехнологий под предводительством определенных лиц. А вот Ну мы ж не будем ударные это откручивать. Мы будем Ты знаешь, плавно. обыкновенная Ага, точно так же работать, как эти ударные. да, белые. Ничего Вот, такого, вот это потоньше, а это мы открутим. ничего такого руками, страшного, как бы сказать, что там головка другая будет, я еще не видел. Ни разу, Вов, не разлетались белые головки от пистолета? От пистолета ни разу. Ни разу. Только Так рвать, руками, руками рвали. рвали. Руками рвали. А от пистолета я ни разу у нас не было. не потянул нас наш пистолет американский. Мы им уже и десятку накачали, и масло налили. Ну, у нас GTC. У нас GTC пистолет. Я не Вы, знаю. вы восьмерку делаете Кого? на компрессор. 12, 12 14 бывает. И вот это 14 напрямую, да, Вов? Да, На напрямую. гайковерт. Да. Так, чтобы хорошо зацепиться. Ну что, я поддержу, отцентрировано вроде. давай прихвачу, а потом бросай. Померяем. Накрутил побольше, Вов. Конечно. А ну, Пробуем. пробует просто центр. Да, да. Не одевается. Крутни. Не. Потом не снимем его. Я не за то, пока она еще шевелится. Она ж потянулась. Когда ее начали варить, она потянулась чуть-чуть в сторону, и все. Сейчас там с той стороны хватану. Вов, вы тоже так? Другого способа нет, да? Ну пока у нас, ты знаешь, очень давно было. Ну мы же не так часто движки делаем, как вы. На восьмерках мы срезаем болгаркой, там удобно. Или высверлим. Чуть, давай, стукни. Так, пусть остывает. На горячую нельзя, Вов? Не, пусть лучше Она остынет. сорвется. Пусть лучше остынет. Так. Ну что, будем пробовать. Ну сейчас остынет. Первый уже остыл. Головка вся, наверное, теплая.
Да, в принципе, если рука держится, можно пробовать. С той стороны, да? Да. Белую бери. Да если будет лезть черная, Черная она вряд ли залезет. Хром ванадий. попробуем, Вов. А тот черный хромолибден ударный. Ну, он только что ударная, все она, ну, на дну стала, да? Одну стало. Высверливать не пробовали. Высверливать на шестигранне, на девятках, восьмерках. Ну, Те- я просто... те высверливаем. А с краю болгаркой срезаем. А ну помоги. Серега, беги на ту сторону. Надо двойную делать, чтобы не на одну сторону тянуть. Сорвали. Этот. Что сорвали? Гайку? Резьбу, резьба лопнула. Не, гайка. Гайка отлетела, наверное. Сверху, да? Да. Ну, я же говорю, что может первого раза не получится. А гаек нету больше. Сейчас найдем что-то, не переживай. Ну, Сережа. Давай, может, двойную поставим. Подожди. Чтобы с Кого? двух сторон тянуть. Ты на одну сторону тянешь. А, ну давай. Какой красивый болт. Вы его назад будете ставить? Да, А что ж тут на интересно? рынок. И смазка, и смазка есть. Вова, Что? а вот тут... А ну-ка, Саш, дай. Я имею в виду, тут не возьмем, да? Кого? А как это? Туда никак. Я могу так, конечно, Сварочный не хватануть. Ну долезет. как? Давай следующий. Сейчас давай попробуем, что останется. Да болт сверху приварим. Что колоть? Ну, давай. Тут пока болт есть, маневров для сварки очень много. Не-не, Саш, Нет, стой, да я с той стороны зайду. давай. Тут неудобно просто с этой стороны. Ого. Не, сейчас давай трубочки поставим. Трубки. Давай, надо. давай. Конечно. Давай с другой стороны пока. А ну вот этот, вот этот. Не, трубой надо сейчас. Давай. Сейчас небольшие трубы. Так это как? Она ж нагрелась. Пистолет-то разные. Не, после нагрева. Вов. Не, пистолеты разные, Саш. Я тебе честно скажу. Там не возьмет. Возьмет. А ну то, что мы не потянули, не пройдет. Не, вот там по головке, упирается в головку. Нет, тут тоже. Сейчас этот удлинитель возьму короткий. Коля. Убираем эту ударную. На. А что? 24? Да. Какая разница? Они эти тянут точно так, никакой разницы нет. Просто тут головка напрямую. Вот и все. А этот мы крутили на одну сторону. Передавили, и он просто хрустнул. О, Вот и трубки. Будем проливать. Так, еще он говорит, у него охлаждающая жидкость уходит. Радиатор у него там половина. И бачок пустой. По трубке посмотрим. Здесь нет даже намека. Прилегание везде было. Везде белые отметины. Так, изучаем поршни. Расход масла. Видно, что поршни по краям нет таких вот вымоен от масла, но нагар присутствует, но это не от поршневых колец. Это мы выкручивали, у него аж со свечей аж капало с резьбы. Сальники клапанов будем смотреть. Или сильный уже люфт между
самими клапанами, ножка, стержень клапана и направляющая втулка. Тогда клапан тоже держать не будет, даже новый. Сальник имеется в виду. По цвету поршней видно, что охлаждающая жидкость не попадала ни в один из цилиндров. Ну, куда-то она все равно девается. Радиатор, значит, стали изучать. Здесь сбоку, здесь он из алюминия, и бачки, вот эти вот боковые расширительные, они пластиковые. И тут такие вот язычки есть, и резиновое уплотнение. Со временем, видимо, резинка эта дубеет, деревенеет. И видно, что вот по этому всему бачку и до самого низа потеки охлаждающей жидкости. А вот снизу их уже даже и на сотах хорошо видно. Не попал. Держит. Один новый. Первое седло, выпускное, первый цилиндр. Вот немножко с этой стороны было касание, там все черное. На этом цилиндре больше всего было утечек. Тоже видно, не подрезан ни вверх, ни низ. Показываем люфт. Вот. Сальники держать не будут. Это новый клапан. Новый даже, да. Старый еще больше люфтит. Поэтому Да, некогда. да, здесь бесполезна замена сальников. Здесь замена направляющих втулок.
запчастей для ремонта на этот двигатель. Как обычно, клапана AMP польские. Комплект лузаровских патрубков на семерку инжекторную. Направляющие втулки, коробка с них. Цепь ГРМ также будем менять. Там болт натяжной. Я его стал, головку ту, колпачок откручивать. И он буквально на 1 миллиметр стрельнул вперед. То есть он уже, цепь на грани уже. Дальше уже некуда. Некоторые умельцы на этот болт регулировочный ставят насадки, удлинители. Но оно потом, когда цепь растягивается, начинает звездочки выедать. Коленвала, распредвала и на промвале звездочку. Ну, этот колпачок, это такая временная, чтобы или продать машину, ну или кто не хочет тратиться. Комплект прокладок, болты купили, которые у нас облизались. Также катушка, напомню, была межвитковая на втором и третьем цилиндре, кажется. Здесь вот две катушки. Это не модуль, это именно катушка. Здесь нет силовых ключей, транзисторов. Производитель обычно берем Старый Оскол или Москва. Это вот старооскольская катушка. Коробка с нее. Так, масляный фильтр, башмак, патрубки, герметик, свечи. Так, еще батя взял кольца поршневые. На всякий случай. У владельца спросим. Захочет, не захочет. Также радиатор охлаждения на семерку инжекторную. И вот жалко, что Тосол владелец не хочет антифриз новый брать. Говорит, заливайте старый, а это на доливку. И ЗИК полусинтетика у нас 1040. Радиатор. Это еще старые запасы. Луганский завод. 13-го года еще. 29.05.13 год. Еще до военных действий. А в 2014 году в результате минометного обстрела попала в здание мина. Произошло возгорание ангаров. И завод, кажется, уже не существует. Луганский. Батя мой в молодости работал на нем. Государственное предприятие Луганский авиационный ремонтный завод. Завод клапанов в Луганске восстановили. Уже на полную работает. А вот про этот завод мне неизвестно. Ну, может, кто в Луганске там рядом живет, напишите в комментариях. Форсунки эти за все время существования автомобиля ни разу не мылись. Сейчас в стенде залита жидкость для тестирования форсунок. Поставили давление 2 атмосферы и включай, Серега. Так вот видно одного отверстия как бы плохо льет. Здесь тоже одно отверстие забито. Но не все. Так, вторая меньше льет. Следующий тест размагничиванием. Так, вторая форсунка все еще отстает, но уже не намного.
Сейчас стенд залита жидкость уже промывочная. Ставим форсаж, форсированный режим промывки. Поехали. Так, вторая форсунка по производительности все равно еще отстает у нас. Светла прирезаны. Сейчас буду вставлять клапана. Еще я их не центровал. Я их только вытер. Вот этой смазки. Консервация. Когда подпрыгивают, значит можно сказать, что они соосны. Но все равно я еще для себя буду их проверять такой вот полоской пачки сигарет целлофановой пленочкой. Надо будет как-то поэкспериментировать, не притирать клапана, а вот так вот прирезать, засухарить. Налить бензина и включить компрессор, как я это делаю, крышечкой из-под маслонасоса классики. Что ему интересно, будет пропускать, не будет. Пристукивание это прошлый век уже, притирание. Когда на станке делается вот эта процедура, она не требует притирки клапанов. Даже говорят, что притирка может наоборот навредить. Ну, когда почти каждый день прирезаешь клапана, то уже рука становится как руку набил и работаешь почти как станок. Но это только для вот этих вазовских. Здесь седла мягкие, и поэтому эти шарошки работают. На импортных машинах, или там Волга АК-24, или Москвич, там этими шарошками бесполезно работать. Там только станок. Делаем пролив. Давление справи, Серега. Посмотрим сейчас на сопротивление и время реакции. По проливке показал нам тест полный порядок. Так, сопротивление. Включи, выключи. Чего? Давай время реакции. Угу. Так, пишет время реакции у нас. Тест пройден, норма. И давай сопротивление. По сопротивлению одинаково. Все, форсунки готовы. Меняем резиновые уплотнительные кольца. Ставим форсунки в топливную рампу. Рампа уже промыта. И дроссельный патрубок тоже промыт. Также вычищены и снаружи, и внутри каналы. Такая у меня шланг есть высокого давления, на котором металлические такие, как армированные называют. Внутри пройдены каналы. И можно собирать впускной. Подготавливаем термостат к монтажу. Значит, здесь накипь получается на патрубках. Вот. Мы зачищаем скальпелем. Ну, я уже почистил, я просто показываю, где. Вот. Удаляем здесь. Потом, чтобы
начисто вот этой щеткой металлической патрубки. Ну, я уже тоже зачистил, просто показываю как. Вот. И последний этап проверки. Значит, нагреваем до 100 градусов воду и заливаем сюда. Я вам сейчас покажу. Вот и термостатик открылся. Пошла водичка. Ну, теперь нечего опасаться, что придется снимать, переделывать. Нового распредвала мы проводим такую манипуляцию. Проверяем смазочные отверстия. Потому что если они забиты, будет такая история, как с предыдущим распредвалом. Вот, на всех. Обыкновенная булавка. И пробуем. Абсолютно на всех кулачках. Блока цилиндров полностью собрана, готова к установке. Немного даже клапана батя подкорректировал, установил распредвал новенький и посмотрел, как себя ведут болты регулировочные, чтобы потом на машине не фрезеровать пятку клапана, то есть не торцевать. Болт натяжной специально так не затянутый, то есть колпачок затянут и полностью болт, вот этот вот элемент внутри полностью втянут. Когда поставим головку на место, оденем цепь, после этого на звездочку уже, на распредвал, после этого будем затягивать эти две гайки и в конце уже открутим колпачок, чтобы выстрелил этот элемент и натянул цепь. Также дроссель, нагар почищен и форсунки тоже почищены. Сейчас буду обезжиривать поверхность блока цилиндров, поверхность головки. И также заклеены еще на всякий случай вот эти вот заглушки. Одна сбоку и 3 там внутри. И сразу нужно вытереть, чтобы не успела поршня здесь на 79 миллиметров, заводские еще. Есть следы такие, задиры небольшие. Спрашивали у владельца заменить кольца хотя бы, но пока он не тянет на такой ремонт. Потому что здесь много запчастей, и радиатор новый. Так, значит, недоход здесь примерно 2 миллиметра, это 1,8, 1,9. Так положено, чтобы камера сгорания, степень сжатия была определенная, там 8,5, кажется, не помню. А, да, раньше было 8,8, когда первые вазы пошли, но затем увеличили камеру сгорания, сделали геометрическую степень сжатия 8,5. Двигатель в мощности почти ничего не потерял, но зато мягче стал работать. Также катушка установлена новая. Провода старые, мы их сопротивление замерили, там около 5 килоом. Выставили метку, здесь отливка, вот она. 2 болта только осталось прежних. Из 10 2 штуки, остальные 8 пришлось покупать. Так, болты крепления головки затягивают в 2 приема. Значит, сначала 10 болтов затягивают 4 килограмма, затем до 12,1 килограмма и в самом конце затягивается последний болт 4 килограмма, 11. Вот он.
Так, и порядок затяжки постели распредвала. Старый радиатор с 7. Вода. Закольцевал 2 патрубка. Так, наверное, мало воды сюда. Так, попробуем сначала одну сторону бачка проверить. Так, сюда, наверное, не получится. Здесь же стоит пробка эта. Не, пошло. На. Надувается. Так, откуда она? Не, это с этого течет. Пузырьки. Сейчас я закручу. Так, все-таки нашли 2 места. Там, где и было мокро, с 2 сторон. Здесь вот сильно сифонит, здесь немножко. Клапана отрегулировали. Сейчас будем ставить клапанную крышку. Новая прокладка. Шайба законтрена. Вот недавно случай был. Звездочку, да, поддельную поставили. Да. И шум был. Капитальный ремонт мы делали несколько лет назад. Приехал человек. Это зажато. На Шайба. штифту это выбилось. Казалось бы, что... Люфт небольшой был. Попустилось. Металл на звездочке. Так, а вот эти распредвалы. Ну, тут мы не поймем, да, почему выработка. Проверили, вроде бы все отверстия были. Да. Не было Может, закоксовано. ракер пошел вырабатываться и своей угловатостью начал вырабатывать кулачки. Распредвал испортил. Да. Ну, я показывал, что надо проверять. А сейчас он, его и цвет какой-то вот такой блестящий, он не заводской. Хотя коробка запечатана, все было. Да, и в коробке тебе и фантик, и бантик привяжут, и что хочешь. А у тебя вот это первый Жигуль был 011, да? Да, 45 тысяч прошла машина и полетел распредвал. Раньше распредвал был дефицит, потому что технологии не соблюдали. Ну, не специально, они знали технологии, как сделать. А сейчас делает, с чего попало. Вот. А, У другу, меня- а другу твоему повезло, да, с распредвалом? Сколько-то? Да, ну, бригадир мой бывший, у него 150 тысяч прошел, как новый был. А ты же регулировал и ему, и себе. Да, все время, пока он ее не продал, свою машину. И масла ж у вас одинаковые были. И масла тогда были все, на всех все одинаково. Ну вот так вот получилось, что какая-то переходная технология была, при которой летели распредвалы. И не И купишь. тогда же. дефицит был 150 рублей, это ж получка целое, состояние распредвал было купить. А какого, Без ракеров, это без ракеров. а какого года у тебя это 11 было? 78 года. Ну и в 78-м ты ее купил, да? Да, в 78-м я ее и купил. Только выехал за ворота и втягиваючи цок. Пришлось машину поменять сразу возле ворот станции техобслуживания, магазина. Так, масло моторное уже новое залито. Охлаждающая жидкость бэушная, но она прозрачная. Владелец сказал залить старую. Так, и вот здесь вот снят патрубок. Сейчас мы его будем обрезать, чтобы воздух выходил. Так, жидкости все залиты. Первый. Без парашюта в самолете. Сиденье, да, проваленное. Одел Ага, включай зажигание. что-то слабенькое напряжение. Аккумулятор стоял на зарядке. Стоял. Булькает что-то там. Бензин набирается.
Обратно его поставили. Обратку перепутали. Так, сейчас вот подача. Подача сюда идет. И в рампу. Правильно. Обратка идет отсюда. Пробуем. Ага, пробуй. А ну заглуши. Что там давление лампы? Это Чего? контрольное давление лампочка горит. Масло? Ага, Горит. вот она, вижу. Запускай. Ну, теперь тишина. Ракера новая, распредвал новый. Пусть прогревается. Ровненько двигатель работает, никаких посторонних шумов. Так, ну сейчас уже 4:30. Я убегаю на работу в ночную смену.